Всем привет, с вами Роман Булыгин и наша компания «Печная грамота». Вот я тут заехал на объект поставить заслонку для камина, и посмотрите, какая красота из нашего камина получилась. Я опубликовал фото, видео по поводу строительства этого камина. Он такой был достаточно сложный, интересный. И вот это вот, что у нас получилось на выходе. То есть вот это вот мрамор внизу, и верхняя часть оштукатурена, сверху будет висеть телевизор. Сегодня я сюда приехал установить заслонку. Заслонка у нас ручной работы из латуни. Посмотрите, какая красивая заслоночка. Встала аккуратненько, культурненько. Будет она стильненько. Посмотрите, будет она закрывать заслонку этого чудесного камина. Внутри камина у нас черный шамотный кирпич. Тогда его еще можно было купить. Сейчас его купить нельзя. Но получилось очень красиво. Всем удачи, счастливо, пока. Камин шикарный.